И всем хай! С вами Трикимур. Сейчас мы поднимемся. Че знает ли Акинатор Мене. Все. Погнали. Вас персонаж женского пола? Нет, ваш персонаж существует в реальности, да. Ваш персонаж видеоблогер? Да. Ваш персонаж стал на благодаря компьютерным играм? Да. Ваш персонаж связан с игрой Майнкрафт? Да. Ваш персонаж играет в Roblox, но в Ютубе нет, в реальности? Да. То, что... А, да. Да. Ваш персонаж имеет красный синий окрас? Ну, на обложке, да, но вот так. Так что, возможно, частично у вас персонаж имеет отношение к бумаге. Нет, у вашего персонажа есть напарница. Я не знаю, чем у меня напарница есть, чи нема я не знаю, имеет ли отношение этот персонаж к цветку. Цветку. Что за цветку? Я не знаю, что отвечать, честно слово. Я не знаю, ваш персонаж из серии игры Вормс? Нет. Ваш персонаж имеет какое-то отношение к спагетти? Нет. Красят ли Нет. У вашего персонажа синяя одежда? Да. Снимался ли он с Флатусом? Нет. Ваш персонаж из рода Романовых? Нет. Нет. Ваш персонаж в очках? Ну, мені взагалі там недавно прописали очки, але я в них не ходжу. Тільки мій коріфончик Матвій Врівняк, ви знаєте, він, коли ми билися битвими постройками в Майнкрафт, тоді він вставив обложку в очках. Тобто з WhatsApp він вставив обложку з мого YouTube-каналу. Так, ваш персонаж в очках, ну, можливо, частично, Ваш персонаж із, із весь известен под названием животного? Нет, в шу. Ваш персонаж ругается матом? Нет, никогда. Снимает ли ваш персонаж ру, -ру, -ру, -ру -рику цунами против дома? Не, я снимал только битву, битву построек. Еще у меня куча сериалов. Есть ли одежда вашего персонажа что-то красное? Нет, не У вашего персонажа черная борода? У меня не бороды. У вашего персонажа больше двух миллионов подписчиков на ютубе? Нет. Говорил ли ваш персонаж на русском? Да. Есть ли у вашего персонажа борода? Нет, не у меня. Знаком ли ваш персонаж с Эдисоном Петтицей? Ну, я его так знаю, но ну, мы с ним не снимали ни раз. Так что я не знаю, что отвечать. Ваш персонаж имеет отношение к игре Kingdom Я не знаю, что это за игра, так что нет. Ваш персонаж снимает про игру Among Us. О, это уже близко. Ваш персонаж английский? Ник на ютубе. Да. Ваш персонаж повторяет звуки? Нет. Слава Корби. Нет, нема такого. Да, дальше. Ваш персонаж снимал троллинг в Майнкрафте? Нет, не снимал. Ваш персонаж любит Майнкрафт? Да. Ваш персонаж дружит с Эдисоном? Нет, я с ним не дружу, я даже это не знаю. У вашего персонажа квадра... квадратная голода? Ва, ва Я не знаю, честное слово, я не знаю в Роблоксе квадратным, в Майнкрафте квадратным в реальной жизни не квадрат. Ваш персонаж показывает свое лицо на Ютубе. Да, я показываю ваш персонаж из Казахстана. Не, я из Украины. У вашего персонажа более миллиона подписчиков на Ютубе? Нет. У меня всего 25. Имя вашего персонажа состоит из пяти букв. Так, давайте считать. Ты, Р, И, к, Э, Л, У, Н, А, Р. Нижнее подчеркивано Ю, Эй. Тринадцать символов. Нет. У вашего персонажа более ста тысяч подписчиков. Нет. У ваш персонаж связан с миром музыки. Нет. Ваш персонаж род... родом из Америки? Нет. Ваш персонаж родился в Казахстане? Нет. У вашего персонажа больше 30 тысяч подписчиков на Нет. Ваш персонаж больше 18 лет? Нет. У этого персонажа больше тысячи подписчиков? Нет. Ваш персонаж Подросток, да. Ваш персонаж знает вас, да. Ваш персонаж родился в Украине, да. Ваш персонаж из вашей семьи, да. Я со своей же семьей. Ваш персонаж из Украины, да. Если сейчас буду на не... что-то назар Романов, а Роман, хм. окей. Да, ваш персонаж девушка, нет, ваш персонаж с автомобилями. Ну, дивите, Акинатор, к... а он был дуже близко. Но с автомобилями я не связан никак абсолютно. Ваш персонаж с вами в доме? Ну, сейчас, да. Ваш персонаж гражданин Украины. Ну, сейчас я вам секрет скажу. Я не в Україні, я не в Україні. Хоча ви могли догадатися ще по моєму відео з с... мікрофоном, коли він мені прийшов. Ну так сейчас можна частично. Ваш персонаж любить українські пісні? так, да, ваш персонаж любить. Продолжить? Нет. А у него вообще Еще есть я? У него вообще я есть. У него вообще это нет. У меня же точно у меня же аккаунта нет. Так, короче, давайте так. свались Так, спочатку давай я создам аккаунт, а вже потім я вернусь, так вам скажу. Все, я все зробив, і вони і це все зараз. час. Я надіюсь, що вони не вставили фотографії, де я в масці, тому що це погано, ваш персонаж жінка? Ні. ваш персонаж существує в реальності, да. Ваш персонаж визволила. Да, ваш персонаж стал на ним для компьютер. Да, ваш персонаж связан с игрой Майнкрафт. Да. Ваш персонаж имеет красный синий окрас. Да. Ваш персонаж живет в кузнице. Нет, я не компот. Имеет ли отношение этот персонаж к цв цвету? Нет, ваш персонаж в очках Будет ли у вашего персонажа борода нет не У вашего персонажа есть на напарница. Я не знаю. Ваш персонаж играет в Roblox. Возможно, частично. Э... Э... Каркает ли ваш персонаж? Кар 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 кар. Данкар кар кар. Нет, не каркаю я, отличался он от кара. Снимает ли ваш персонаж рубрику цунами против дома? Нет. У вашего персонажа были си синие волосы. Вообще на скину в Майнкрафте булы. Я даже снимал тот дистагим скином, где у меня были синие волосы. А так в реальности я никогда волосы. Так что вот можно частично. Ваш персонаж играет на Каубе, го, на Гобе, на Гобе. Что это Гобе? Гобе, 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 Гобе. Гобе. Учитель, где будет слово Гобе. Нет, я даже не знаю, что это. Ваш персонаж известен под названием животного. Я не квадробер. Нет. Знаком ли ваш персонаж с Эдисон ПТС? Нет. Ваш персонаж снимает троллингу в Майнкрафте. Давайте так. Это видео наберет три лайка. Я сніму відео стройгу. Не буду казати з ким, но я його сніму. Так, ваш персонаж знімала ну, туторіал в Майнкрафті. А що це туторіал? А це коли розказують про якісь всякі такі нові блоки, Ні. Ваш персонаж ізвестно стрімам на твич. Так, давайте так. Это видео наберет 3 лайка, стем 3 лайка. И я создам Twitch аккаунт Да. И будут стримы. Так что нет, я Николы не снимал. Ваш герой скрывает лицо? Нет, нет, я не скрываю лицо. Думай, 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 думай. Думай. Ваш персонаж имеет какое-то отношение к спагетти? Не, я не хулиба. Говорил ли ваш персонаж на русском? Да, да, иной раз. Ваш персонаж любит Майнкрафт? Да. Ваш персонаж связан с мистикой. Сейчас, где я проживаю, майже немає заброшенных будинків. Ну і туди сложно попасти, тому що там, якщо ти знайшов, то туди треба принести все. Буквально все. Тим більше вони тут або маленькі, і всяке таке. Тому, мабуть, коли я тільки вернуся в Україну, тоді я сніму. Я знаю, якесь класне місто, і воно таке мрачне. Що ого, ого, воно мрачне. Ваш персонаж свелом з містикою. Ні, ні. Поки що ні. Ну, если честно, я хотів би зробить свой другой аккаунт на Ютубі и там снимать игры. На одном аккаунте я буду снимать там там де я рисую. Ну это як всякі блогеры отсі усі нові анімації. Выникла технічна проблема. Что вы хотите сделать? Нічого. Просто Выйду сделку. Так что всем удачи и всем пока-пока.